Привіт, хлопчики та дівчатка! Це програма «Важайко». В Україні живе крім, що вміє копати та має поганий зір. Інші цікавинки з його життя знають дошкільнята. Коло це такий шоутне, який лазить під землею і він роїть лаб... лаб... лабіринт. Лабіринт рою, так? Да? Да, и еще шахтевый Стас. тоже у этого обеих. Он, он, чистый, аккуратный. Так, у него лапки необычные, да? Угу. Они до копания ему. А еще он кро крот слепой. Угу. Как вы думаете, а почему считают крота слепым? Потому что он по земле много времени поводит, поэтому он да. слепой. У него черная шерсть он слепой. У лапки. Зачем он лабиринты роет? Зачем? Ну, чтобы ему ходить по земле. Я а как он может ходить на одно место? Он-то не сидит, посаж... он-то не, посадник. Он не не молковка, чтобы там сидеть. Почти, почти. И не дерево. Он людям приносит пользу и и не пользуется. Так, а какой он дает у нас Забирает морковку, забирает буряк, картошку, и... <пустит> капусту. Когда весна, он собирает тебе пищу в рот, вот так за щеками прячет. Крот сам на кого-то охотится? Да. Ну, на кого он охотится? На овощи. Ну, а кроме овощей и цветов, на кого он еще может охотиться? На кого? На как? Жучков он в земле находит, а паучков снаружи. Цверки картошку плавят. Что с ними кровь делает? Ясно. Угу. же он их находит? Ну, они тоже по земле и живут. И? волнует яму, он может заметить каких-то насекомых. Хороты а пользу какую-то приносят? Да. А -а -а. Какую? Они в их яду своим копанием. Это была думка до шкільнят. а теперь наукова версия. Життя крота дуже цікаве і зовсім недоступне оку людини, адже мешкає це створіння тільки під землею. У більшості кротів основним засобом для існування є лапи із великими пазурами. Передні та задні лапи, схожі на лопати, розташовані у кротів по боках, так їм зручніше копати. Зайву землю кроти викидають назовні, утворюючи такі собі кротовини. На відміну від загальноприйнятої думки, кроти не люблять овочів та фруктів. Їх основний раціон складають комахи, личинки, навіть жабки та миші, що випадково опинились на шляху копача. Ці великі ненажери за день з'їдають майже стільки, скільки важать самі. Саме у пошуках їжі крути і прокладають заплутані лабіринти під землею. А ще кроти обожнюють дощових черв'яків. Ці землекопи навіть на зиму хробаків запасають. Відпушуючи їм голови і таким чином лишаючи їх живими, однак нерухомими. Кроти дуже корисні тварини, вони, наче трактор, перекопують ґрунт та знищують комах шкідники. Однак, через те, що кроти не нажерить, часто поспішаючи впіймати смачного хробачка, ці тварини пошкоджують корені плодово-ягідних дерев. І тоді, щоб їх відлякати, людям доводиться знищувати нещасних тварин. Ми дізнались дещо новеньке, а тепер... <свистак> О, миллион извинений! Как тесен мир! Действительно, мир очень тесен. Да, да. Скажите, а как по вашему выглядит этот мир? А обыкновенно мир это яйцо. Да-да-да, мне говорили. Но правда ли, что он вертится? Не могу поверить. все-таки он вертится. Иногда. Вот только что, например, вертелся. А теперь перестал. Ой, как это неожиданно, как интересно. Ну, неужели, неужели этот мир ярок и прекрасен? О, нет, это врут. О, я так и думал. Хожу больше. В нем очень темно и неудобно. А я ведь им говорил. Я им всегда говорил. Да-да, именно, именно. Темно и неудобно. И главное неудобство от того, что все время испытываешь голод. Это точно. Все время. Но знаете, этот мир э, не так печален, когда наконец-то тыщешь в нем родственную душу, которая, как и ты, смотрит не поверх вещи, но в самый корень. Да, в самый корень. Нус, мне, к сожалению, пора. Был очень рад нашему знакомству. Мой друг, где вы? Где вы? Как все-таки печален этот мир. Да. Да. Найти друга и сразу его потерять. adjust